Всем приветики, рулетики, вы на канале Милка. Сегодня я буду проходить, конечно, я его уже прошла, это называется игра мышка. Хотя вы сейчас поймете. Я же, конечно, прошла, но я вам покажу, где что лежит. Короче, за вами будет мышь охотиться. И вы сначала бежите вот сюда по тоннелю. Забегайте, забегайте, забегайте. И здесь, короче, надо сыр собирать. Ну, сыр, я думаю, вы сами найдете. Ну, вы сейчас первый вот найдете. Вот тут первый сыр. И вот ключ. Конечно, возьму, пожалуйста, собак ключ. Ключик берем, берем, берем. И бежим вот сюда. Вот здесь собираем мы сыр. Вот здесь. Здесь сразу, дверь синяя. Мы бежим в другую сторону, чтобы открыть зеленый ключ. Бежим сюда по прямой. Тут тоже серая. Мы вот сюда спрыгиваем. И бежим вот сюда, вот сюда, вот сюда, вот сюда. Конечно, тут можно пройти по лабиринту, в принципе, но мне так легче. Заходим в этот порталик. И мы здесь. Пароль, по-моему, сейчас посмотрим. 3, 4, 2, 8. Может быть, 3, 2, 4, 8. Ребятки, я сейчас вернусь. Так, мне подсказали пароль. Может быть, это получится. 3, 8, 4, 2. О, открылось. Короче, дальше мы идем по прямой. И там кое-что будет. Ну, мы, короче, бежим по этим светильникам. Конечно, вы будете очень медленно идти пока что. Но потом, короче, там будет легче. Короче, мы идем сейчас до... О, вот. Это скрытая, которую мне потом туда надо белый ключик поставить. Короче, когда вы пройдете, вам надо сюда полезть. Ой, короче, туда надо полезть и взять вам там... Ой, взять, открыть там дверь, по-моему. Короче, сейчас посмотрим. Сейчас мы идем по лампочкам. О, мы уже пришли. Вы здесь забираете сыр, и вас кое-куда переносит. Угу. Забираем. И вот вас сюда перенесло. У вас здесь одна досточка, и вам надо здесь всего, по-моему, 3 досточки, по-моему. Ну, короче, мы сюда вот так спрыгиваем. Бежим обратно. Блин. Там будет мышь, вас убьет, и у вас уберутся все ключи уберутся, но сыр у вас останется. Короче, забираемся. Так, идем, бежим по прямой. Берем зеленый сразу ключик в ручке и прыгаем вниз. Бежим быстренько в нашу дверь. Нас тут не достанет никто. Забираемся теперь в портал. И мы появляемся прям рядом возле ключа. У нас же этот есть ключ, и мы заходим в портал. В портале нам тут надо пройти паркур. Спросите, зачем? Короче, там будет сыр. Там будет сыр вот тут. Вот. Оп. Забираете вот тут сыр. Спрыгиваете и заходите в портал. Вот вы тут возрождаетесь, и вы бежите. Красная, я покажу, где вам красная дверь. Сюда. Ой, блин. Она меня, короче, убила. Но я вам покажу, куда надо идти. Думаю, так будет немножко понятненько. Сейчас. Я вам покажу одну дверь. Вы видели там, где была синяя дверь? Вы, наверное, видели. И там, где... Вы когда зайдете туда, там, где мы спрыгивали в зеленую дверь, там надо будет нажать на кнопочку. Там будет проходить 30 секунд. Вам надо будет прийти вот сюда, чтобы открыть эту дверь и забрать вон тот сыр. И вы пройдете. Но не так все сразу вы, конечно, пройдете. Вам надо там будет еще весь сыр пособирать. И еще, что вам скажу, еще вот эта красная дверь, вам сюда надо, вот сюда. И там будет доска. Потом вам надо наверх пойти и тут поставить туда доску. Там, где, короче,
Говорю, там, где, короче, вот та была зелененькая. Ой, блин, там, где мы стояли, короче, на у той доске, там, где я сказала, что там нужно 3. Вот туда вы идете и туда ставите эту доску. Вы проходите, забираете синий ключ и идете потом к той синей двери. Нажимаете на этот, ну, проходите, короче, нажимаете на эту, ну, на эту кнопочку и бежите к той двери, там, куда я вам показывала только что, туда. И она откроется, только вы должны успеть по времени, там 30 секунд. Забирайте сыр, если вы все сыр собрали, там всего 9 кусочков надо собрать. Если вы их собрали, то я вам сейчас покажу выход, если я вообще его найду. Что страшно выходить, там крыса. Пойдем через другой выход. Тут только 2 безопасных зоны. Ну, давайте тут пойдем. Ну, в принципе, я, может быть, сейчас найду несколько сыров. Тут сыр. Потом, я не знаю, куда бежать, конечно. Вы просто запоминайте, может быть, запомните. Блин. Ой, блин. Короче, просто запомните и все. Девка, давай отвлекай его. Блин, спасите. Ладно, так. Блин, я никак не могу выйти. Крис это, блин, мешает. Ладно, сейчас попробуем выйти как-то. Валим. Короче, меня сейчас, наверное, крыса убьет. Блин. Что за фигня? Меня сейчас, может быть, она в тупик загонит. Вот еще тут сыр. Мне что, сюда может сейчас прийти? Да? Хочу, тут тоже сыр. Запоминайте. Конечно, может быть, вы не запомните. Так, побежали сюда, посмотрим, что тут. Короче, вам сюда надо прийти, и вот эта дверь должна откроиться, когда вы соберете 9 сыров. Вот тут тоже еще сыр. Надеюсь, я вам помогла. Всем пока-пока.